Всім привіт друзі! Сьогодні я вам розкажу про одного блогера, якого звати Владко. Е, сьогодні я на нього сніму розоблачення, що він е, робить неправильно по своїх рекламах. Ну, це буде перва половинка, щас, і я її запишу, а потім друга половинка в нього буде стрім. Зараз скажу коли. 2000 у нього буде стрім. Короче, я на нього підписалась, щоб я могла писать чаті. Йому такі дурості. Ну, може, если це... І ось такі він робить дописи. Ось он він тут закликає підписатися на своїх топ-тонатрів. Ви на другій половині відео побачите тут такі. Вот такие тут короче не важно тут у него очень много стрими и шарцы о что... oh, no no. oh, нет у меня только три секунды что мне выбрать иначе я не выживу какой же предмет мне использовать Шорт, но это еще выйдет. Сейчас я покажу один шорт с плохим словом. А давай сыграем так, свой камень-ножницы-бумага прямо сейчас. Я, я считаю до трех, и ты выбираешь свой ход. Готов? Один, два, три. Ну что, Писюк? Ну, я только что почуял, что он обзывается. Ну, это уже плохо. Обзываться вообще-то не можно такие каналы банять. У него, до речи, по истории есть три канала. Вот это... у него третий канал. Сейчас я вам покажу, э, пока что его видео посмотри меня. Всем привет, с вами я Владков. может знаете, может нет, у меня было уже два канала, это уже третий мой канал. Как вы знаете, за всю историю Ютуба я очень много помогал людям, пропиарил уже более где-то 10 тысяч человек и ты попался не просто так, поэтому я именно тебе тоже помогу. Приходи на мои стримы, сам все увидишь. Те, кто не понял прикол, мой канал был взломан, было выложено в порнографии на мои видосы. И поэтому я получил бан и канал уже не вернуть. Но, смотрите, я попрошу вас кое-что. Я вам постоянно помогаю на стримах, вы все, кто на моих стримах давно понимают. Давайте так, мы придумаем такую тему. Кто позовет под этот видос наибольше комментариев, мы его пиарим целый месяц. Второе место пиарим целую неделю и третье место пиарим весь стрим. Давайте как-то как большая семья сплочимся и все вместе сделаем. Сразу уговорочка, я увидел много разоблачений, ребят, те, кто реально не тупой, те, кто реально часто на моих стримах, те, кто часто брал рекламу, допустим, все хорошо понимают, как все работает. Я прошу, не надо вестись на такие темы, как разоблачение. если вам есть какие-то претензии, просто мне напишите, скажите, сами разберемся, нахрен вы смотрите эти мелкие детей, это вообще бессмысленная вообще, трата времени. Поэтому смотри, если ты попал на этот канал впервые, видишь этот видосик впервые, то я тебе тоже хочу помочь. Ты просто подписывайся с колокольчиком, чтобы не пропускать мои стримчанские, и я там тебе помогу. Тем более, мне очень интересно, что для вас снимать, какие шорты, допустим, делать. Пожалуйста, это тоже пишите в комментариях, мне тоже будет интересно. Если мне понравится очень сильная идея, я тоже буду это снимать. Поэтому давайте, ребята, соберемся. Устроим этот конкурс, наибольше позовет друзей, мне друзья друзей, знакомые как хотите зовите, получает пиар на месяц, второе место недели, третий весь стрим. Что ж, ребят, надеюсь, мы разорвем этот YouTube. А сам был я, Владко, обнял а в щечку, поцеловал. Ну, короче, вы только что побачили, э, ну, короче, когда разоблачение не дивится. Наоборот, я это закрываю за то, что шоп, все вылезли его рекламу просто. А теперь, сейчас я вам покажу один Образець э, його реклами. Коротше, я знайшла одне разображення і дивіться, що він писав колись таке 4 роки тому. На жаль, моє образці не могла знайти для вас, але щось похоже він пише. Він пише таким боком, щоб його не забанили. Але колись э, коли це його був э, саме перший канал, тоді, коротше, його забанили за те, що він, звичайно, написав не так, як треба. А другий. Ну, ви е, самі це чули. Короте, я до вас повернуся, коли у нього буде пряма трансляція, щоб ви подивились, який е, йде розвод. Я тоді ще вам е, буду писати і маленький кусочок получем. Дивіться, друзі, з тим, що ефір буде аж через хівче зараз, це не годі за пізнання, оце ще я вам прикажу. То, коротше, вам наостанок покажу. Один із минулих трансляцій, яка була. Наприклад, день тому. давно не виделись, давно не слышались. Ребята, безумно всех рад видеть. Сегодня постараемся всем помочь, всех пропиарить, всех поддержать, чтобы все ушли довольны и с хорошим настроением. Мы постараемся именно всех пропиарить, всех поддержать и всем помочь. Кирилл, здорово, Венди здорово, Бонни, здорово, Чилари, Плети, Кутилан, здорово, Бэдву, здорово, Фронтик, Граммофон, Нитсплей, Флекс. Здорово, ребята. Здорово, здорово, еще раз здорово, здорово, здорово. Короче, не будем тянуть время, давайте мы разыграем кому-то от меня прямо сейчас халявный пиар. Вы просто поставите лайк на стрим и максимально... Вот такие вот у него пиары есть. Короче, и он приглашает именно тех, кого э, он не популярнейся. Здесь там максимум до 5 тысяч подписчиков. Ну, может там чуть-чуть больше. -чуть давайте до 10 тысяч подписчиков и тех, кого плохое качество видео. Вот, например, у меня он брал и, друзья, ожидайте на следующее видео, там, где я покажу, как будет идти не пиар. Потому что по названию канала вы, разумеется, это будет интересенький пиар, не то, что было. Далее переглядайте. Плюсик в чатик. Я выберу кого-то рандомно, кому я сделаю халявный пиар от меня. Вы прожимаете лайк на стриме. Максимальный плюсик в чатик. Мы выберем кого-то рандомно, кому я сделаю халявный пиар от меня прямо сейчас. Халявный пиарчик урывает человек под ником э, вендекс 1337 Вендекс, мои поздравления, зашел на стриме, только поздоровался и уже есть первый человек, который получает халявный пиар на свой канал. Вот так, ребята, все легко и просто. Человек залетел, человек поучаствовал и прям только что получил халявный пиар своего канала. Мои поздравления. Как, ребята, все безумно просто, человек залетел. Не на ничего по поводу канала. Чем ты интересуешься? Таке, ну, он не добрый, как Мамон. Мамон, то, что, таки, что, тоже рекламу робит, но на него разоблачение, не надо так писать, как Батко, Вин пока что шелекнул. Но, то, что он россиян, замешал украинцам, то уже отдельная справа. Тел поучаствовал и урвал халявный пиар. И вот так будет все примерно дальше происходить. Теперь давайте мы разыграем кому-то барабаны. Есть барабаны, где более 15 да, и там пусть выиграешь ничего. Видов призов. Давайте мы разыграем три барабана от меня в чатике. Лайк на стрим и пишем слово «Я». Лайк на стриме, слово «Я». Выберем кого-то рандомно, кому я сделаю халявные барабанчики от меня. Поехали. Барабан номер один это человек под ником Ресинка. Барабан номер два это человек под ником Флекс. И барабан номер три это человек под ником Камерамен. Всем вас троихи поздравляем. Ресинка получает барабанчик, Флекс получает барабанчик и Камерамен получает барабанчик. Мои поздравления. Лайк без комментариев. А, нет, подождите, увы, ничего подает камерамен, крутим барабанчик флексу, флекс получает, еще раз, давай, еще раз, флекс получает, Лайк без комментариев, под Басянский мои поздравления. А Ресинка в барабане забирают вы ну ничего. Вот такие, ребят, прессы людям и выпадают. Лайк без комментариев успешно оставили. Готово, готово, готово. Так, а теперь, теперь, давайте мы сделаем уже жесткий конкурс. Лосол, Солдару Теперь давайте мы уже будем делать жесткие конкурсы. Я разыграю кому-то хали. Ага, і тоді дуже мало хто попадає. Тоді всі ці порастраються, думають, що ж піар буде хороший. Сам ділі це поганий, і він вимагає гроші. піар розіграємо кому ти халявний піар відосіка від мене, що треба сделати. я, я нап'ю, дарова. І ось за дня грошей виходить, бо він на цьому заробляє якоби гроші на свої витрати. І в нього тіпа ті, ті, дуже дорогі. мебли так у нас тем временем первый туб донатер <плес> у нас тем временем первый туб донатер нарисовался да и остальные на чём вам хочу сказать что он матюкается это у нас рапилд э -э -э, спасибо тебе большое за донатик ты претендент на 2000 подписчиков если никто не перебьет, то 2000 подписчиков твои спасибо большое так теперь Всем давайте разыграем